Вітаю ваша юні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма Ваша Свобода. Сьогодні день прощання із Борисом Німцовим. Без Німцова, кому в Росії боротися проти війни з України? От спробуємо відповісти на це запитання з учасниками нашої програми, якими є скайпом із Москви до нас приєднається Дмитро Орішкин, російський політолог, який добре знав Бориса Юхимовича. І радий вітати. Вітрій Борисович, ви нас лишите? Так, да, слишу, добрий день. День. Добрий день. А також Олег Рибачук, голова секретаріату президента України, в ті часи, коли головою держави був Віктор Ющенко, і саме це ті часи, коли Борис Німцов був позаштатним радником президента України. І ви, пане Рибачук, дуже добре знали Бориса Єхимовича і, власне, спілкувалися з ним так. І не тільки тоді, після так. першого майдану. Це єдиний російський політик, з яким ми не були друзі. Стосунки, ну що ж, перед тим як ми почнемо нашу розмову, скажу, що вже, отже, кілька днів тому. Російського опозиційного лідера не стало. Сьогодні, 3 березня, його поховали на цвинтарі Москви. Перед тим у Сахаровському центрі столиці Росії відбулася кілька годин громадянська панахида, в якій взяли участь тисячі людей. Один із лідерів російської опозиції і, Борис Нісово був битий дуже пізно ввечері 27 власне, лютого за 200 метрів так, від тільки Кремля тільки. на Великому Москварецькому мосту. Про жодні успіхи розслідування слідства за три доби, що минули від загибелі німцова, не повідомляло. Хоча місце злочину всі на чисельними камерами відеоспостереження. Президент України Петро Порошенко назвав Німцова цитую містком між Україною і Росією. Один із небагатьох, кого можна назвати другом пострілом убивць, це зруйновано, зазначив. Петро Порошенко, президент Сполучених Штатів Барак Обама пов'язав вбивство Бориса Німцова із погіршенням політичної ситуації в Росії. Президент Росії Володимир Путін у телеграмі на адресу матері Німцова Діни Ейдман назвав убивство політика таким, що цитує має всі ознаки замовного і має винятково провокаційний характер. При цьому Володимир Путін написав, що слідство зробить усе, щоб організатори і виконавці були покараними. Ну, от я не мав такого знайомства як Олег Рабачук із Борисом Єхимовичем. Хоча мені як журналісту, і пощастило спілкуватися з Борисом Німцовим. От була у нас розмова наприкінці жовтня минулого року. Це якраз був період після підписання мінську. Першого було теж таке так зване перемир'я, як зараз, звісно, умовне. Обстріли тривали, як і зараз триває щодня на Донбасі. Хоча, щоправда, тоді не відводили важкого озброєння. Як його відводять зараз, це дуже супровишла позиція, але принаймні з обох боків конфлікту лунає запевнення, що це відведення відбувається. В будь-якому разі тоді Борис Юхимович, спілкуючись зі мною, даючи інтерв'ю української редакції Радіо Свобода, запевняв, що політична позиція в Росії жодним чином не є маргінальною, применшувати її значення жодним чином не варто. І, от, власне, цей фрагмент нашої розмови з Борисом Німцовим. мы живем в жесточайшей атмосфере информационного террора, лжи, обливания грязи, подлости и так далее. Это правда, и к этому трудно привыкнуть. И, честно говоря, сказать, что я привык, было бы большим преувеличением. Нет, я к этому не привык. Кстати, политика – дело очень эмоционально. Вот, например, мы в середине сентября проводили марш мира. Да? Это несмотря на информационный террор, несмотря на подлости, несмотря на провокации – Несмотря на огромное количество фриков, там титушек, оригиналы от власти. И я сейчас перейду на русский язык, чтобы участник нашей программы Дмитрий Орешкин лучше нас понимал. Дмитрий Борисович, я вот адресую вам первый вопрос. Вы нас слышите, Дмитрий Борисович? Окей, да, да, слышу. И... Ну что вот, что породил, на ваш... а? так, так. На ваш взгляд, Дмитрий Борисович, действительно в нынешней создавшейся ситуации в России... Кто является, собственно, политическим маргиналом и влияет на власть с российского общества? Вот эти 85 железобетонных процентов, по данным опросам не только Фонда общественного мнения, но и Левада-центра, данным, которым можно намного больше доверять. Или маргиналами, по мнению, к сожалению, покойного Бориса Ефимовича, являются вот эти силы, которые поддерживают власть в ее агрессивных устремлениях, российскую власть. На ваш взгляд, кто является маргиналом и кто может, в конце концов, повлиять на ситуацию? К сожалению, как это связью проблемы, Дмитрий Борисович, Закатки я попытаюсь... так, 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 сейчас пробуем, попробуем устранить эту проблему. И обязательно оставайтесь с нами на связи. Я еще раз попробую с вами поговорить. А сейчас, надеюсь, вы хотя бы нас слышите. Господин Рыбачук адресует этот же вопрос. Это важный момент. 85 вот эти, которые существуют поддержки Путина. Путин выразитель интереса большинства российского населения, в том числе в политике против Украины. Или все-таки главный виновник того, что происходит сейчас, не только в России, а в мировом пространстве, это Владимир Владимирович? У меня нет сомнения, что я об этом Немцов говорил, когда он перед эфиром с вами посмотрел его там, интервью, где он описывал феномен прихода Путина к власти. Он его знал хорошо, Путин ничем не выделялся, но потом Немцов говорит, что Путин, надо сказать, это такое явление, которое сильно недооценили. И Путину удалось развернуть весь вектор развития России с Ельцинского, с перспективами там, демократизации, до нынешнего, который граничит в принципе с изоляцией международной России и роль Путина в системе координат России э, недооценить невозможно. И последний раз, когда мы с, с Борисом Немцовым общались это было в Швеции несколько месяцев назад в конце года часа полтора мы ходили вдоль моря и говорили на некоторые темы один из вопросов, который его интересовал э, – неужели э, украинская власть может верить Этому чудовищу Путину и Минское соглашение, мол неужели мы серьезно рассчитываем, что они будут выполняться. А, меня в свою очередь интересовало, насколько, а, возможно, оппозиция а, эффективная. А, против путина и тогда насколько помните тогда выпустили ходорковского и, и меня интересовало это еще раньше да-да, но ну это, это я имею это было еще да. за год до этого да ну тогда возник ходорков а тогда ходорковский впервые сделал политическое заявление он же его выпустили он исчез информационно а тут вдруг он сделал заявление он побывал и... на майдане в киеве да и у нас пошли инсинуации что он мол не он не зря выступил наверное вокруг него уже сплочилась там какая-то мощная позиционная команда и готовится свержение путина тогда вот немцов говорил, что Путин окружил себя такой армией э, защитников, такими коридорами бесконечными безопасности, что к нему подобраться на пушечный выстрел практически невозможно. Что он не верит никому, у него патологическое подозрение, он исключил из друзей уже даже олигархов, и поэтому вариант какого-то свержения его в результате заговора будет очень сложным. Ну вот я все-таки попытаюсь опять пообщаться с Дмитрием Орешкиным, Дмитрий Борисович. Слышите нас? Я слышу, слушаю внимательно. Который я адресовал, и через технические проблемы, к сожалению, мы не смогли вас услышать. Надеемся, сейчас будет более успешная попытка. Вы действительно, вот вы, человек либеральных взглядов, в хорошем смысле это слово, в России сейчас это ругательство, маргиналом себя считаете? Вы, Борис Немцов, покойный, они были маргиналами? Или маргиналы те, вот эти, которые вот вышли на антимайдан, Нет. так называемый, и так далее, в Москве? Смотрите, они маргиналы, и я маргинал, я так думаю, что я маргинал, в той политической структуре, которую построил Владимир Путин. Считаю, что эта структура разрушает страну, приведет ее в тупик и потом к развалу, но это все будет потом. А сейчас Владимир Путин, используя бесчестные, с моей точки зрения, даже, может быть, преступные в долгосрочной перспективе особенные методы, обеспечил себе массовую поддержку за счет подавления... Альтернативы за счет разрушения демократических основ общества, за счет разрушения правовой основы государства, презрения к правам человека и даже к Конституции. Он это сделал. И в этой структуре Борис был маргиналом. За него ну, 14, максимум 20% населения. Но это, кстати говоря, не так уж мало. Но маргин это, – это край. Вот мы на краю, а в центре Путин. Это губительно для России, я думаю, но Путин считает по-другому. Если позволить, я кратко пробегусь по, по роли самого Путина. Ведь он получил страну на траектории уверенного экономического роста. Он получил страну с работающими политическими институтами, настоящим парламентом, в котором в избирались при серьезной политической конкуренции с настоящими выборами, с все более и более независимым судом. И он мог бы, и от него это же Борис, в том числе и я, продолжать эту тенденцию европеизации дальше. Но он оказался, простите, слабоватым и, может быть, даже трусоватым. Он предпочел опереться на свою систему узких таких корпоративных интересов, связанных прежде всего со спецслужбами, и начал понемножку сужать поле конкуренции, начал понемножку унижать и превращать в цирк выборы и начал все дальше и дальше отходить от попыток, попыток соблюдения писаного закона. И это был его произвол. Таким образом, в Путина не единица. Путин – это корпорация. Вот эта корпорация стала подгребать под себя и экономические, и политические, и информационные, и законодательные, и институциональные инструменты для того, чтобы сохранить себя в центре России. Они полагали, что таким образом они укрепляют государство российское. Я полагаю, что таким образом они его разрушают, потому что они уничтожают политические институты. И когда эта вертикаль грохнется, ее нельзя будет в рамках эм легальность в рамках нормального политического процесса как-то подхватить, потому что такие структуры сами по себе не падают, они падают только вместе с государством, вместе с разрушающейся государственной структурой внутри этой путинской модели Сеня, э, да. честными выборами Д... его не победишь. Дмитрий Борисович, у нас не так много времени. Вот важный момент вы говорите, когда грохнется вот это властная вертикаль в России. И вот я сейчас буквально на минуту побуду не ведущим украинской редакции «Радио Свобода», а попробую быть, насколько мне это удастся, ведущим одного из российских федеральных каналов. Что мы имеем на сегодняшний день? 3 марта 2015 года. Вот хоронят Бориса Ефимовича. И, а ну вот в Украине, мы о чем мы думаем? Ситуация такая, что несмотря на геризм украинских воинов, украинская армия, силовики не могут развинуть наступление на Донбассе. Раз. Запад до Мюнхена 2, да, далеко, но видно, что те же Аланты, Меркель полетели в Москву, с Владимиром Владимировичем договариваются и идут на компромисс. Это факт. Два. Третье. Экономическая ситуация, да, в России сложная. Санкции действуют западные. Но в Украине экономическая ситуация, по, по мнению многих экспертов, еще хуже. Украинская экономика обваливается, к сожалению, еще быстрее, чем российская. Третий момент. Четвертый момент. Хочем мы или нет, но Россия ядерная держава. И она шантажирует успешно Запад. Что же в этой ситуации? Что можно противопоставить? В российском нынешнем обществе есть политические силы, вот тема основная нашего разговора, которые могут все-таки сподвигнуть российскую власть на то, чтобы она прекратила эти экспансионистские устремления, прекратила восстанавливать опять империю. Или нет таких сил? Ну, во-первых, вы не очень удачно получили диктором Первого канала. Вы говорите про и стремления, а они говорят про восстановление исторической справедливости. Значит, а вот с этого. Но, но логика понятна. Я, честно говоря, таких сил не вижу. Есть люди, которые недовольны путинским курсом. Влиятельные люди. Они теряют, они теряют деньги, они теряют связи, они теряют статус. Им не хочется жить за железным занавесом. Но ключевые позиции у других людей, которые как раз хотят изоляции. Им в этой изоляции за железным занавесом по советскому вопросу им лучше. А что касается Украины, то да, святая правда, Украине хуже, чем России. Но сама по себе гонка не на предмет того, у кого лучше, а на предмет того, у кого хуже, это извращение. Да, значит, Украине плохо, но ну еще бы. Хуже, чем у нас. Это большая радость, конечно. Но я бы предпочел, чтобы мы говорили, что у нас... Мы развиваемся все быстрее, то есть мы падаем медленнее, чем Украина. Ну еще бы. Украина воюющая страна с расколотым территориальным пространством. Что можно Путину противопоставить? Ну я уже говорил, что, к сожалению, такие конструкции падают только вместе с государством. Запад не такой уж, может быть, с точки зрения э, патриотических украинцев, Запад э, труслив, слаб и так далее. Но на самом деле Запад слишком ответственен. Он не хочет играться в серьезную войну с обладателем ядерной бомбы. А Путин как раз хочет, потому что он знает, что в экономическом соревновании, в свободном экономическом соревновании, он проиграет. Так же, как он проиграл странам Балтии, потому что там выше уровень доходов на душу населения. В Латвии тысячи евро, а он нас сейчас 31 тысяча рублей, это примерно 500 долларов. Больше чем раза мы получаем меньше, чем средний латыш, кстати говоря, может быть и русский по национальности, средний латвиец, скажем так. Вот если то же самое будет на Украине, а оно будет, если не наступать Украине на все больные места, то для Путина это будет стратегическим поражением. И поэтому он изо всех сил хочет не допустить на Украине улучшения всеми доступными методами. И диверсионными, и провокационными, и террористическими, и информационными, и так далее, и тому подобное. Пока ему это вот удается, и он будет продолжать это дальше. Но я от души желаю Украине, чтобы она смогла, кстати говоря, я думаю, мне надо сказать неприятную вещь для многих слушателей, но важную. Мне кажется, территории, которые сейчас у Украины отломили, в ближайшем будущем, пока не произойдет крушение вертикали, вернуть назад получится. Поэтому надо обустраивать то, что осталось. И надо делать так, чтобы там было лучше, чтобы через там, пять лет можно было сказать, вот Украина – демократическая страна с рыночной и конкурентной экономикой, и вот смотрите. Вам, естественно, всеми возможными и невозможными методами будут мешать. Это понятно. Потому а что Украина будет... Так, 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 Дмитрий Борисович, а когда, вот вы можете рискнуть дать прогноз, когда может обвалиться путинская властная вертикаль в России? Через год, через несколько лет? Или это тяжело сказать? Наш брат, либерал, очень увлекается и, как все нормальные люди, часто выдает желаемое за действительное. Поэтому, когда господин Ларионов или господин Пиантковский говорят, что через две недели Путин введет армию туда-то и туда-то, или в, 913, в 2013 году режим Путина рухнет и так далее, я это просто не понимаю, я не вижу для этого основ. Но сейчас у России обозначилась довольно жесткая и крайне неприятная тенденция в Индии. Экономика, международная изоляция, валюта, э, инфляция, ну, все три удовольствия, которые вы у себя э, на Украине наблюдаете воочию и, и в более худшем проявлении. Но зато у вас есть такой выигрыш, как э, осознание национальных интересов. Вот Путин тоже пытается замаскировать экономический провал э, патриотической риторикой. Пока у него хорошо получается. Но эта битва телевизора с холодильником, как правило, кончается победой холодильника, который все на глазах пустеет. Как скоро это произойдет? Я не слишком большой оптимист, наоборот, я скорее скептик, но мне кажется, это не на 10 лет. Мне кажется, это... Большой быстрее. Дмитрий Борисович, так, так, я хочу еще предоставить слово Олегу Рыбачеву. Вот кто в этом соревновании... Як сказав Дмитрий Борисович, падіння Росія в зв'язку з санкціями за її агресивну політику Росії, і Україна, яка є жертвою агресії воєнних з боку тої ж Росії, хто тут може вети ситуації медленнее падати і в конце концов, все-таки почати визвишатися? Ну чи цікаво, що тоді на останній зустрічі, де був і Касянов Михайло Касянов, і, і Борис Німцов, теж стояло питання, як довго може витримати санкції Росія, але і Німцов, і Касянов говорили, що це декілька років. Що це не завтра Михайло і не післязавтра. Ще... І, вони, так, і вони, вони завжди були разом на, на багатьох зібраннях. Я впевнений в тому, що в таких ситуаціях перемагає е, та країна, яка будує е, конкурентну економіку і яка має демократію. Е, вертикаль влади, знаєте, мені подобається образ, що вертикаль це коли ти стоїш на одній нозі. Це дуже нестабільна конструкція. Вона. вона, вона Штовхнув і вона не може у цьому переконався рік тому, так і тому я абсолютно згоден з паном Дмитром. Я теж вважаю, що зараз вся наша енергія має піти не на те, щоб аналізувати, що там в запаленому мізку Путіна, а на те, щоб зробити Україну успішною. Наша краща відповідь Путіну буде це зробити Україну успішною за цей рік після перемоги майдану. Робиться це в Україні. Е Дуже мало можна було зробити набагато більше, але буквально ось найближчі там тижні ми можемо побачити результат підготовчих актів, е, коли почнуться мінятися принципові схеми. Дуже добре, що у нас були парламентські вибори. Дуже добре, що туди зайшли там... маєте мається законодавчі ініціативи. Перше так, так, добре, що у нас. Парламент помінявся. Шкода, що ми не зробили новий закон про вибори, тому що у нас далі вибори знову будуть. Але я бачу, я бачу як зберегається критична маса жаль, різних ініціатив, в тому числі радників в різних структурах, людей з успішним досвідом реалізації. Я бачу готовність світу допомогти нам в цих реформах. І тому це має спрацювати. Дуже дякую за цей час нашої розмови вичерпана. Дякую вам, пане Грибачук. Спасибо вам, Дмитрій Борисович. Я ефір эфир Олександра Лащенко.